Здравствуйте, вы смотрите интервью дня, в студии я, Орлана Байду. Сегодня, 1 ноября, отмечается День тувинского языка, поэтому мы пригласили в гости Дангак Уран Алдыноловну, заместителя директора по науке Тувинского института гуманитарных и прикладных социально-экономических исследований при правительстве Республики Тыва. Здравствуйте. Здравствуйте. Уран Алдыноловна, очень интересно узнать, когда был учрежден этот праздник? Это государственный праздник, День тувинского языка. Он учрежден в 2016 году. Совсем молодой праздник. Да, 8 лет назад. В 2016 году и по предложению, по вот такой инициативе, горячей инициативе и предложению нашего народного писателя Александра Александровича Доржая. И это... Конечно же, этот праздник учрежден для того, чтобы развивать наш язык. Да? Он один из государственных языков Республики Тыва. Для того, чтобы мы смогли передать его во всей силе и мощи, какой он сегодня существует, национальный литературный тувинский язык молодому поколению. Вот для этого учрежден, я думаю, что этот праздник. Уран Алдыноловна, вот как мне известно, к сожалению, но это наверняка, к сожалению, что молодое поколение, дети зачастую совсем не знают тувинского языка. Так ли это на самом деле? На самом деле они все знают. Многие, у кого родители дома говорят по-тувински, но они все перешли на русский язык. Но, конечно же, мы все это понимаем, что это самая главная причина, что родители у нас, особенно молодые родители, совсем мало общаются со своими детьми. Да. Это все гаджеты, да? Да, это, конечно, гаджеты. Наши молодые мамы и папы много работают, а отдыхают вместе с гаджетом в руках, с телефоном в руках. Да? И дети тоже учатся, отдыхают, все с телефоном в руках. Ну, даже учатся меньше, это все, конечно. Вот эта притягательность, которой подвержен весь мир, да, вот эта глобализация, о которой говорят, это все, конечно, коснулось и нас, и очень больно бьет по вот нашей культуре и нашему будущему, вот, которое заложено, конечно, в родном языке. Возможно, было бы здорово, вот дети очень любят смотреть YouTube, как мы все знаем. Может быть, создать какой-то тувинский YouTube, чтобы дети могли уже смотреть в переводе, допустим, и уже как-то лучше изучать, чтобы у них это вот все прямо на устах было. А какие мероприятия у нас в республике проводятся для того, чтобы дети больше изучали тувинский язык? Даже мы должны говорить, не изучали, а говорили на своем родном языке. Да, это точно. Да, мы можем его изучать как иностранный по книжке и выйти и общаться на другом языке. Конечно же, говорили на своем родном языке. Вот для этого учрежден этот праздник. 1 ноября каждый год, уже 8-й год, проводится форум тувинского языка. По-тувински он звучит «Таваталтын шулханы». Там на форуме собирается широкая общественность. Больше, конечно, это государственные структуры, правительственные структуры, которые все это организуют, творческая, учительская, педагогическая интеллигенция, да, вот, которые претворяют в первую очередь, вот, они понимают вот эту опасность и, конечно, очень много работают над этим. 8-й год проходит форум тувинского языка с 2016 года. Уран Алдыноловна, а вы случайно не знаете, как обстоят дела в других регионах с их родным языком? У нас в этом плане дела похуже, получше в республике? Ну, конечно же, вот как я ранее сказала, вот эта глобализация, это все, конечно, она по всему миру идет. И, как говорят наши ученые-лингвисты, у них есть такой термин «языковой сдвиг». То есть, когда старшее поколение не может передать, уже не передает молодому поколению свой родной язык. Языковой сдвиг, насколько я понимаю, вот это понятие таким образом. И это, конечно, почти во всех республиках, во всем мире происходит, наверное. Ну, если говорить по России, то во многих национальных республиках.
И Тува до совсем недавнего времени она считалась очень благополучной в этом плане республикой, потому что у нас более 70% говорят на своем родном языке там, да, и так далее. Вот. А Бурятия, Калмыкия, конечно, Хакасия в этом плане были слабы. И, насколько мы знаем, хакасский язык уже который год считается одним из исчезающих языков в мире. Да, я тоже слышала. Вот. Но они уже ранее нас начали предпринимать очень много мер. Интеллигенция их очень активна. Например, в Хакасии создана ассоциация Еталым. То есть мой материнский язык, да, родной язык. Вот, и это ассоциация, которая организует разные мероприятия. Например, научная интеллигенция по выходным выходит, ну, создает такие аудитории, куда может прийти любой человек и послушать на родном языке лекции. Да? Вот. Но в Бурятии уже несколько лет назад, но я об этом говорила, вот, например, они организовывали конкурсы исполнения народных песен, конкурсы исполнения, например, анекдотов, там, смешных рассказов. Это разговорная простая речь. Да? Вот. В этом году калмыки, например, организовали конкурс исполнения колыбельной. Мы понимаем, что родной язык, он, конечно же, в первую очередь, мы все его принимаем от мам. И мамы, молодые мамы, это их вот такая миссия передать свой родной язык своему ребенку. Вот. Ну, такие мероприятия происходят. Тува очнулась, конечно, немного позднее, вот совсем недавно, потому что мы начали получать, все люди понимают, и мы начали получать сведения, что, например, в далеком селении в Мугураксы, где нет ни одного русского человека, то есть ребенок, который смотрит с каждыми днями гаджет, телефон, он начинает говорить просто по-русски, понимаете? Вот. И это вот, ну, мы же с вами знаем, что в Кызыле, например, по улице от наших школьников мы не слышим родной речи. Да. Если там мы услышим родную речь, однажды я на остановке подошла, там стояла группа мальчиков, а оказалось, это мальчики из Шаганара, кажется, футболисты. Вот. Но это не наши школьники, не городские, не кызыльские школьники, да. Вот. Эта проблема, она уже вот она подступила, и мы уже теряем эту возможность передать нашему поколению. То есть, когда это не только малыши, это среднее уже, это уже молодое и почти среднее поколение 40-летних, да. Ну, считается, что какое-то время многие, конечно, придерживались этой точки зрения, что можно, тувинский язык, он сам по себе, он будет там в семье, и не нужно прилагать каких-то усилий. И самое важное — научить русскому языку, английскому языку. Это очень важно для будущей успешной жизни, для включения в мировое сообщество, да, чтобы наши молодые люди могли учиться в других городах, в университетах, жить в других городах. Но у нас есть очень много молодежи сегодня по миру, да, что где везде учатся. Но те молодые люди, которые учатся, например, в Москве, там, вдали от родины, в других городах, в других странах, они в первую очередь начинают бить в барабан и говорить: «Боже мой, оказывается, я не знаю своего родного языка, и мне это необходимо. Что же вы со мной сделали, мои родные мама и папа, что я не могу вот излагать свои мысли, выражать свои чувства на своем родном языке?» Мне кажется, одной из проблем, вытекающих из проблемы, которую мы обсуждали, является еще также отношение общества у нас в республике к людям, которые не знают свой родной язык. И мне кажется, из-за этого у людей появляется барьер, из-за которого у них идет полное отрицание изучения родного языка. Они начинают стыдиться, как-то пытаться изучать. Потому что я сама, вот лично с детства всегда разговаривала на русском языке. Но сейчас я исправляюсь, я сейчас изучаю. И очень часто встречаюсь с тем, что люди просто насмеиваются и начинают стыдить тебя. Да.
Вот, а почему Да. ты грамотно не говоришь? Да, это, конечно, отношение должно быть толерантное. Мы должны себя воспитывать в себе вот такое отношение, да, толерантное, терпимое, помочь, да, вот. Но в Бурятии, в Калмыкии другое отношение, потому что там большинство людей говорят на русском языке, наверное. Но в этом плане вот проходит так форум. Форум обычно проходит у нас в Доме народного творчества. Заслушиваются государственные доклады по состоянию тувинского языка, заслушиваются доклады специалистов по родному языку, литературе. Вот. И это торжественное собрание, на котором подводят итоги о том, что же мы сделали и что мы должны сделать. А предваряет обычно форум вот какая-то работа именно в тот день или ранее. В этом году мы начали работу площадок 31 октября. Вот это в Тувинском институте гуманитарных исследований прошла работа 4 площадок. Первая площадка о передаче родного языка вот детям дошкольного возраста. Туда пришло очень много воспитателей заинтересованных. То есть мы рассчитывали на аудиторию примерно 20 человек, чтобы люди обсудили проблему и выработали какие-то предложения для резолюции форума. Но пришла более 40 человек. То есть там у нас был видеозапись доклада специалиста специалиста из Москвы именно по продвижению родных языков. Вот. Потом вторая площадка, это была площадка о развитии тувинского языка в государственных сферах, да, в средствах массовой информации, какие есть проблемы. Там площадка очень результативно поработала, получила свои вот такие предложения, выработала, которые вошли уже в резолюцию форума. Третья площадка – это площадка «Тувинский язык и интернет». Конечно, мы понимаем, что язык у нас развивается, жизнь идет вперед, и мы должны использовать все прекрасные возможности интернета, чтобы чтобы наша жизнь была именно в одном. Это вот как раз-таки о Ютубе с переводом на тувинский язык. Да, это еще большой проект, потому что в интернет входит сейчас электронный словарь, русско-тувинский словарь. Какую-то часть уже можно включать и переводить. Кстати, я им пользовалась. Да, это большая программа, но она только еще не где-то, как я знаю, на полпути. Вот очень большая работа идет по этому. Там был разговор о проведении конкурсов среди блогеров, которые вещают на тувинском языке. Да? В общем, и тоже более 40 человек пришло на эту площадку. Но, в общем, это необходимо. Да? И последняя, 4-я площадка, она тоже прошла в стенах Тувинского института гуманитарных исследований. Она состояла из 2 частей. В первой части была презентирована книга нашего очень известного сказителя Тевеке Жеге, который 30-40-е годы его успели записать. Вот. Сейчас ему бы исполнилось 160 лет. Собрались его родственники, собрались учительская и научная интеллигенция, которая была приобщена и заинтересована в этом. Пришло учительство, педагоги. Книга называется «Тевеке Жегенин толтары. Сказки Тевеке Жеге». Это очень интересное издание. Там есть и большие сказания, и маленькие сказки. В общем, эту книгу финансировало издание этой книги Министерства культуры Республики Тыва. Подготовлена она нашим известным фольклористом Зоей Баировной Самдан. Вот. Но она вышла совсем небольшим тиражом, по-моему, 300 экземпляров. И 170 экземпляров было роздано, отправлено во все библиотеки республики, всего по 1 экземпляру, понимаете, да? Да. И там совсем чуть-чуть осталось. Нужно было и родственникам на презентации презентировать, конечно, и ученым, и учителям. И сейчас, конечно, встал вопрос о том, давайте еще дополнительно сделаем издание.
Вот. И вчера ко мне подошла учительница из Самогалатинской школы. Она говорит, я хочу получить эту книгу, она у вас уже осталась. Я говорю, я не знаю, давайте посмотрим. Ну, а родственники говорят, если бы была возможность купить, мы бы ее купили. Но ее нет возможности ее купить. Вот. Это вопрос, я думаю, что он решаемый. Да? Вот. Это первая большая часть этой площадки, где была презентирована книга вот нашего известного сказителя. Вторая большая часть на этой же площадке, она прошла уже во второй половине дня. Это научно-практическая конференция, посвященная 110-летию нашего классика Сергея Бакизовича Пюрбю. Эта конференция проходила по теме Пюрбю и художественный перевод. То есть мы все понимаем, что сегодня для нас намного важнее осуществлять билингвизм, поддерживать билингвизм, да? Равное владение тувинским и русским, обоими нашими государственными языками. И вот это перевод, и особенно художественный перевод, это очень такая важная часть в этом вопросе. И конференция была проведена на эту тему, было заслужено более 30 докладов. В общем, все прошло, как мы запланировали, но даже больше, потому что вот желание людей больше исследовать, больше издавать, больше получать, вот оно, конечно, ставит перед нами уже сегодня дальше. Вот мы уже видим следующие шаги по претворению вот всей этой большой программы. И я хочу еще вам сказать, что 2016 года, каждый год был, когда проводился форум, он был обязательно приурочен к какой-то теме. Например, в прошлом году он был приурочен 80-летию Союза писателей. А в этом году стратегии большого государственного документа, который был принят в августе, называется «Стратегия по государственной поддержке развития тувинского языка на 10 лет с 24 по 33 год». И вот с 2016 года уже на каком-то форуме уже появились предложения по тому, чтобы разработать специальную государственную программу по поддержке тувинского языка. И вот теперь по истечении нескольких лет в этом году большой коллектив ученых из ТИКПИ и Института развития национальной школы, университета долго работал над этим, создал этот документ. Государство, оно вот издает эту стратегию, и это уже один из наших важнейших таких оплотов в том, чтобы развивать наш родной язык. Урана Удынововна, ближе к концу уже хотелось бы у вас попросить какие-то советы. Как мы уже с вами отметили, в основном вот эта проблема истекает от родителей, которые не разговаривают со своими детьми. Может быть, у вас есть какие-то слова для наших молодых родителей, как предотвратить неизучение, получается, родного языка? Как раз на днях я готовила доклад для этого форума тувинского языка, конечно, по заказу, по такой теме, как чтение на родном языке. И одной из составляющих вот этого чтения на родном языке, что нам дает чтение на родном языке? Конечно же, это возможность более точно выражать свои вызовы или проблемы, все, что ты хочешь, философствовать, мыслить, продвигать новые какие-то понятия, понимать эти понятия, весь мир, что есть, да, и выражать, конечно, свои такие внутренние ощущения, возможность, да, это, конечно, дает родной язык, и все это, база для этого, это, конечно, родная литература. В этом докладе, когда я его готовила и изучала литературу других специалистов, оказалось, что это и понятно, что одна из важных составляющих – это семейное чтение. То есть мы должны каждый задаться себе вопросом, есть ли у нас семейная библиотека? Что в этой библиотеке? Или просто кодекс, или справочник мамы, там врача, да? Или там детские книжки, или там классика мировая, тувинская, там русская классика. И для чего? И читаем ли мы ее, обсуждаем ли мы ее с детьми? Вот это один из таких важных, я думаю, что средств, возможностей себя развивать.
Вот родной язык, мы говорим о его поддержке и развитии не ради того, что примерно так и будет существовать тувинский язык, а ради того, чтобы человек ощущал наиболее полно и многообразно всю эту жизнь, современную жизнь, и мог выражать себя, свое отношение к этой жизни, мог устроиться в этой жизни, да, сосуществовать в этом мировом сообществе. Спасибо большое, Уран Алдыновна. Напомним, что у нас сегодня в студии Дангак Уран Алдыновна, заместитель директора по науке Тувинского института гуманитарных и прикладных социально-экономических исследований при правительстве Республики Тыва. Спасибо большое, что сегодня к нам пришли. Спасибо, что пригласили. Это было интервью дня. Не забывайте свой родной язык. До новых встреч!